Миски голова. Кстати, о приоритетах. Первая моя команда была, когда я зашел после отпуска в кабинет. Я взял вот эту бумагу, которая называется Концепция, проект концепции развитку места Суммы. И показал всем заступникам. Есть один документ, второе. Программа политичной партии Ридна Миста. Третье. Программа сумской миской организации политической партии ⁇ Фронт Змин ⁇ Четвертая. Предвыборная программа сумской миской организации партии региона. Пятая. Предвыборная программа сумской миской партии Все... ⁇ Всеукраинское объединение ⁇ «Батькивщина». И сказал своим заместителям. А есть у нас еще стратегический план экономического развития, есть программа социально-экономического развития на этот год и подготовиться на следующий. Я взял еще один документ. На вас умщина 2015, где суммы должны представить. И сказал, дорогие мои, пока депутаты будут играться в политику, мы должны совокупить все эти четыре документа, и четко выйти, нам некогда, сегодня уже 10 ноября, завтра будет. У нас на носу бюджет, а мы еще не имеем консолидированной программы социально-экономического развития на ближайший год и на пятилетку. Вот чем надо заниматься. И мои заместители этим занимаются. Занимается и начальник управления социально-экономического развития Михаил Иванович Левенец. И завтра будет распоряжение подписано о создании рабочей группы, которая максимально быстро, пока политики будут решать, кто с кем будет объединяться, нам надо выдать на гора программу вперед в Кабмин, для того, чтобы знать, сколько нам нужно в вливаний государства. В решении тех или иных проблем? Вот над чем работает миски голова. А какая будет фамилия секретаря, Оля? Вот скажите, вам, как человеку, не журналисту, а вот человеку, который сегодня пойдет по неосвещенной улице на каблуках э, с тротуаром, до которых мы у нас за 4 года не дошли руки. Скажите, вам будет э, интересна фамилия секретаря? Или вам будет интересно, что при любой фамилии секретаря у вас будет э, к дому э, дорожка асфальтированная, не из плитки, хотя бы асфальтированная, и горит свет? Скажите, вам Журналист, а после эфира я вам скажу, как людина. Давайте для начала послухаем. Доброго вечера. Мы слушаем. Доброго вечера. Алло. Мы вас чуем. Алло. Мы вас чуем, говорить. Геннадий Михайлович, Ну, говорить вже. Кажіть ми вас чуємо. На жаль, жіночка нас не чула. Геннадій Михайлович, ви сказали, що хотіли б зберегти лінію заступників і виконком, але тиждень тому ви говорили, що... Е двух заступников, вы не задоволен. Нет, я не так говорил. Я сказал, что я хочу сохранить всю линию заместителей, включая Виктора Мефодьевича на посаде управ делами. Дальше со мной не пойдут два человека. Это Николай Иванович Сотник потому что его должность была надумана, он хороший человек, великолепный специалист, но его должность была надумана на, в мае 2008 года, когда формировали последний состав исполкома. Эти полноважения должны принадлежать заму по жилищно это экологии и энергосбережения. Кроме того, бьют сам, вернее не бьют, будем уже называть Батковщина, сама говорила неоднократно их сообщество о том, что один зам лишний. И не пойдет со мной Панченко, Владимир Михайлович, лишь по одной простой причине. Он не выдержал темпа работы, в которой работает команда. Вот всех остальных заместителей, включая Трофименко, я хотел бы сохранить. А чи хотел бы Трофименко? Ты насколько достоверной информация, что после отпуска он уже напишет заяву про освобождение Я думаю, Николай Алексеевич, проработал вот этот месяц, когда я был, кстати, как демократичный мэр в отличие от многих мэров областных городов, которые оставались на посаде, использовали вот э, тот ресурс административный, так появляться на телевизоре не как кандидата, а как мэр. Я ушел в отпуск, я э, работал во дворах с э, нашим населением. Николай Алексеевич работал и за себя, и за того парня, то бишь за меня. Он работал э, целый месяц. Теперь он законно и заслуженно отдыхает, он вернется с отпуска. Я уверен, что мы вместе с ним и дальше продолжим. Во всяком случае, мне бы хотелось, чтобы он и дальше продолжил работу моим первым заместителем. А по сути, даже не первым заместителем, а главным менеджером города. Я так, меськи голова, как говорит Епифанов, главный дворник. Выступить на телевидении, принять решение и концептуальная, стратегическая и так далее. А серьезную, ежедневную, рутинную работу у меня эти два года тащил первый заместитель, который принимал решения по тем вопросам, которых миллион на день. И Николай Алексеевич великолепно с этим справлялся. Я хотел бы, чтобы тандем Минаев-Трофименко работал и дальше. Я бы очень этого хотел. Надя Михайлович, а че будут чистки в аппарате чиновников в связку с Вашим убранием? Дело в том, что я вот на первой аппаратке я сказал, уважаемые, давайте, наверное, мы работать по-другому, потому что вот те встречи, которые у меня были с избирателями во дворах, меня еще раз, в который раз, так сказать, убедили в том, что мы не дорабатываем. И кто не хочет работать во власти, тот не должен работать. Мы обслуживающий персонал для нашего населения. И все должны работать. Тот, кто не хочет работать, будет увольняться. Мы сейчас поставим еще больший э, ритм работы. Кто не справится с этим ритмом, извините, уходите в народное хозяйство. Но если будет поставлена задача э, в 20, э, на 20% повысить собираемость э, в бюджет за землю, значит, будьте должны, выполняйте. Нет, уходите. То же самое майно, то же самое медицина и так далее, и так далее. Будут повышены жесткие рамки. И э, я никого не пугал. Я просто сказал, кто не выдержит новый темп работы, все, до свидания. Если вы на нас хотите пойти... У вас були вже спроби тих, хто не хоче працювати, відсторонити, але вони через суд поновлювалися все-таки на посаді. Тому я чітко сказав, такого вже не буде. Значить, ми чітко будемо розставляти пріоритети по роботі. Не справився з пріоритетом, догана, уходи. Не справився, догана, уходи. Не справився, догана, не ходи. Тепер вже буде все нормально задокументовано. І вони тоді через суд вже не зможуть поновитись, так? Я думаю, ні. Дякую вам, Геннадію Михайловичу. На жаль, час нашої програми вичерпаний. Тож дякую за те, що прийшли. І нагадую глядачам, що сьогодні гостем нашої студії був міський голова Сум. Геннадій на все добре і до наступної зустрічі.